Здравствуйте. Сегодня поговорим о том, как создать проект Vago по поводу BACnet соединения. Так, зайдем с вами в CodeSys. Найдем сейчас CodeSys версия 2.3. После этого нужно создать новый проект. Выбрать контроллер, к которому мы хотим подключиться. У меня контроллер 750-831. Так, ставим галочку «Загружается проект всегда». Загрузочный проект делать всегда. И нажимаем «Ок». После этого выбираем язык ST. И мы зашли в программу нашу. После этого нам следует подключить библиотеку. Библиотеку можно найти на сайте Vago. Контакт Rus. У меня находится Libraries. BACnet 01 EasyLib. Открываем. У нас появились типы данных. BACnet аналоговый и BACnet Binary PV. То есть мы будем их использовать в следующем проекте. Далее нам следует зайти в конфигурацию PLK и просканировать шину на основании. У меня вылазит ошибка. Я, конечно, не знаю, почему она вылазит, но я добавлю сейчас вручную аналоговый вход. У меня 754.61.003. Также дискретный вход. У меня 750.14.05. 14.05. И также добавим наш дискретный выход. Есть 750.15.04. 15.04. Добавим. Здесь у меня подключен датчик температуры. Объявим его как 16 дискретный вход. 16-канальный дискретный вход объявим как IN1. 16 дискретный канальный выход объявим как OUT1. И нажимаем ОК. Все. Мы добавили наши модули. Здесь можем посмотреть темп. Переменные у нас стали глобальными, как вы сразу знаете. Теперь нам нужно зайти в глобальные переменные и создать глобальную переменную. Назовем ее тип. И присвоим тип данных в этой переменной. У нас будет BACnet аналог value. Копируем и вставляем. Сейчас дальше потом объясню, для чего это нам нужно. Дальше опять заходим и создадим вот такую переменную. И тоже ее объявим. Объявим как double. Объявили две переменных. Суть этой переменной, она передает у нас значение типа integer, real, в BACnet сеть. Вот эта переменная может передавать у нас только дискретные значения. То есть, если мы сейчас зайдем в менеджер библиотек и посмотрим, она принимает inactive и active, два значения. Еще нам нужно создать структуру с типом данных вот такую же. BACnet binary value. И назовем S. S у нас назовем X. После этого сохраним проект. Проект сохраним, назовем просто BACnet Project. Ну, сохранить. Зайдем в нашу программу и объявим наш переменный темп. Потом поставим здесь наше значение, какую переменную создать. Лимит. Лимит это у нас используется. Мы назовем X. Или назовем Y. Присвоить свой тип real. Дальше мы наш переменный Y
зациклим y+1 и пошлем ее в нашу бакнет сеть. Q, нажимаем точку, выбираем present value и присваиваем ей значение нашей переменной y, которая у нас постоянно меняется. Булевые значения, когда мы обозначили там in1 и out1, это у нас вход и выход нашего контроллера. Чтобы ввести их в сеть, нам нужно объявить то, что мы с вами сделали в глобальных переменных бакнет binary pv, функцию вот эту. То есть мы v нашей переменной, нашей переменной v присвоим in1. После этого, чтобы она попала в бакнет-сеть, у нас вот это вот бакнет binary value тип данных x с таким типом данных, мы можем посмотреть в менеджере библиотек и увидеть present value принимает бакнет binary pv, то есть он принимает вот это наше значение. Чтобы сюда нам послать бакнет сеть, нам нужно вот в эту структуру присвоить второе значение. То есть заходим в нашу программу, пишем x. Present value присвоить значение w. То есть это у нас принимает булевое значение, а вот это вот значение у нас булевое, оно не может приняться, оно принимает, как мы помним, 0 и 1. Active и inactive. Если мы менеджер библиотеку найдем, мы посмотрим и увидим с вами, что у нас inactive это 0, active это единица. То есть нам нужно это значение перевести в integer. Ну, в целый численный тип данных, не обязательно в integer. Вот. Теперь мы можем вот считать это значение. После этого нам нужно загрузить программу в контроллер. Да, программа была изменена. Загрузить и создать XML файл. Ошибка, понятно, почему вызвала у нас такая ошибка. Мы не настроили, нам надо зайти в опции и настроить символьную конфигурацию. Нажать создать XML файл, настроить символьные конфигурации и объявим PLC PRG. Выберем наши две верхние галочки экспорт переменных и экспорт данных. И то же самое сделаем с глобальными переменными. Все остальные трогать не будем. Все, теперь мы создали. Загружаемся. Так, он у нас заново загружается. Ну, создавать. Надо какие-нибудь сделать изменения в программе. Так, обновим переменную нашу и загрузим заново. И создадим с перезагрузкой контроллера. Да. Он создает у нас XML файл. Все, XML файл у нас создан. И пошли наши значения. Все, QPresentValue принимает наше значение от Y. Далее мы запустим Vago Botnet конфигуратор. Сейчас он ищет наш девайс. Вот он, наш девайс вошел. Нажимаем конфигурировать его. И sys XML файл, чтобы считать наши переменные сюда. Нажимаем импорт и ищем наш sys.xml файл. Botnet Project sys.xml. Нажимаем открыть. Все. Вот наше значение Q и X, которые мы добавляли. Q у нас binary value и аналог 0. All runs это у нас мы объявляем там то, что у нас превышена температура или нет. Ну, как бы ошибка. Не ошибка, а значение, которое регулировать должны. И после всех этих действий, когда мы считали XML файл, мы уже store and download. И с перезагрузкой контроллера. То есть, все, мы перезагрузились. Контроллер у нас выдал ошибку связи. Опять заново запустили. Нажмем play. Наше значение меняет. Зайдем в браузер и мониторинг. И откроем наше значение. Видим, наш переменный Q меняется, как и в коде sys.
То есть вот наше значение. Зайдем в переменную x. Видите, она находится сейчас у нас в inactive. Теперь мы на Alt-1 на выход присвоим true. Все, наша переменная стала active, как вы видите. И тем самым, чтобы, например, если хотите подключить панель Wintec и считать данные, то вам придется настроить канал связи. Сейчас он запустится у нас. Да, запуск долгий. То есть, забегу вперед, скажу, как нам считать данные на панели. То есть, считывать все данные в одной сети не имеет смысла, потому что очень может быть много, и панель после этого зависает. У меня была такая проблема с этим уже. Вот. То есть, нам нужно будет сразу сделать с вами нажимаем Pool, Export, и выбираем вот здесь наш переменный, который использует в одной сети кодировку UTF-8. И нажимаем Export. Все. Данные наши экспортировались туда. И экспорт у нас произошел на рабочий стол. Вот здесь они находятся все наши данные. Если открыть и посмотреть, то вы увидите сразу все. То, что у нас используется. Это у нас входы-выходы нашего контроллера. Здесь что-то неизвестно поставил. И теперь, чтобы их можно было видеть на панели Wintec и куда-либо добавить, создадим, давайте с вами связь сначала. Создадим botnet IP. Создать, вы знаете, как уже botnet IP. Выбираем, потом выбираем по сети, то, что мы будем, ни USB, ни CAN. По сети, нажимаем параметры, вводим IP-адрес не как у нашей панели, а чтобы он находился в одной подсети. Панель наша находится в одной подсети с нашим контроллером. То есть дальше режим нормальный, неограниченный. Время ожидания я поставил такое, потому что можно сейчас поставить даже 1 секунду. Как бы это ничего страшного не будет у нас. И все остальное оставляем все так же. ID устройства, не знаю зачем, менял, смысла в этом нет. И ОК нажимаем, потом заходим, если нажать менеджер тегов и инфометки считаем, чтобы он все считал, это будет очень долго, вот, и будет все как-то нерабоче выглядеть. То есть мы заходим в экспорт тегов, ищем. Нет, это импорт метки мы делаем. И New Project ID, который мы создали через Vago botnet конфигуратор. Открываем его. Открылось. Нажимаем выйти. Импорт информации метки прошел успешно. Нажимаем ОК. После этого мы добавим с вами цифровой дисплей и выберем нашу метку. То есть мы создавали темп. Темп это у нас аналоговый вход на контроллере. И видим Present Value ID Real. Нажимаем ОК. Вот, разрешите ввод данных. Нам не нужно вводить ввод данных. Формат чисел у нас. Давайте поставим один знак. ОК. Ну и на этом вот все. Дальше у меня панель не имеется в наличии. Если запустить онлайн-симуляцию, у меня он почему-то не выдает ничего. Пишет. Потом я не включаю, метки не существует. Это я до этого создал. Допустим, еще раз онлайн-симуляцию. Онлайн-симуляция, как видите, запустилась, но перемены наши не отображаются. Наверное, я думаю, это связано с тем, что не подключена сама панель нашему.
Так, всем спасибо за внимание. Пока.